Послевоенная Европа. Фердинанд Порше сидит во французской тюрьме за сотрудничество с нацистским режимом. Но его сын, Ферри Порше, не сдается. Ферри понимает, времени нет, денег нет, ресурсов тоже нет. Нужно строить автомобиль быстро из того, что есть. А что есть? Детали от Volkswagen Beetle, того самого Жука, который когда-то спроектировал его отец. У Жука двигатель находится за задней осью. Это дешевое, простое решение для народного автомобиля. Но для спорткара это инженерное самоубийство. Задний мотор – это как маятник. Раскачался на повороте, и ты уже в кювете.